Мандаринкиш. На. Ай, дюдюлик. На. Дай. Я недавно не даю. А я не спрашиваю. И беру. Мам, скажи ему. Он маленький. Ты. Подавайся ему, а? Подавайся. Вай, водопад. Ты что, совсем тупой, что ли? Ты как вообще разговариваешь с сыном? Вот так разговариваю. И вот уже плачет. Пойдем машину купим и все купим.